Всем привет! И сегодня на распаковке у нас один скромный пакетик. Сейчас покажу, что там, и расскажу, почему все так скромно сегодня. Пакет в пупырку. В такой коробочке. Вот это кошечка. Это та самая кошечка, которую я так ждала, с которой я хотела сделать маникюр, скомбинировав вот с этим вот лаком, но этот уже можно снимать, уже 2 недели ему, а кошечка только пришла, вторая. Собственно, поэтому-то такой сегодня обзор короткий, потому что я хочу сравнить, попробовать вот эту нанести и сравнить вот с этим. По объему здесь у нас 7,3 мл, как написано, а здесь 10 мл. Посмотрим, что лучше. И так как в прошлом видео я не стала тестировать вот этот штамп, который по случайности мне достался бесплатно, спор закрыли в мою пользу, закрыл AliExpress, продавец мне даже ничего не написал, почему так вышло, почему он отослал не тот штамп, он решил промолчать, и AliExpress там за несколько дней закрыл этот спор. Я не стала писать напрямую продавцу, потому что до окончания спора оставалось меньше суток, там 20 часов, и пока он ответил бы, пока я об этом вспомнила, в общем, защита закончилась бы уже к этому времени. А так AliExpress решил, что я права, и возвращает мне всю сумму за этот штамп. А штамп, получается, достается мне бесплатно. Приятно, и поэтому протестируем. Не знаю, почему я не стала его в том видео тестировать. Обратно отсылать я бы его не стала, в случае даже если бы мне отказали в споре. Но вот почему-то не стала. Так что сделаем это сегодня. Такой получится короткий обзор, и в связи с этим решила я с вами немножко посоветоваться по 2 вопросам, таким достаточно важным, которые касаются канала, поэтому, если кому эта история не интересна, то перематывайте немножко вперед видео, где будет тестирование, а кому интересно, оставайтесь и послушайте, что я хочу у вас спросить. Итак, первое. Вот есть у меня вот такой штамп, который прозрачный, с 2 подушечками. На AliExpress у магазина Born Pretty есть вот такой же штамп вот с этой подушечкой белой. Он работает на уменьшение, и как я видела, что там бешеная липкая вот эта подушка, ну хотя здесь тоже она хорошая. Вот, и я почти уже даже его заказала, а потом подумаю, а надо ли оно? И мне очень интересно узнать ваше мнение по этому поводу. Нужно ли вам обзор того штампа в сравнении с этим? Не нужно. Интересна вам эта тема? Не интересно. Потому что вот этот штамп использовать на уменьшение я не советую. Он очень хрупкий, очень такой прям нежненький. И смотрите, я немножко потестировала. И видите, он треснул. То есть, если вы немножко сильнее на него надавите, то вот такая трещина может появиться. Он слишком нежный для уменьшения. Поэтому, конечно, можете попробовать, если вам не жалко. Но вот на моем опыте могу сказать, что не советую. И, кстати, вы увидели уже там видео про уменьшение. Интересна вам эта история? Какими штампами можно уменьшать рисунки? Если это интересно, также жду вашего какого-то отклика. И конечно, главное, о чем я, собственно, и начала говорить, нужно ли мне заказывать второй штамп. И нужно ли сделать обзор на тот штамп в сравнении с этим, интересно вам это или нет. Если интересно, то закажу, и будет у меня этот штамп. Если не интересно, то, собственно, я не буду заказывать, забуду про эту историю, и все. Так что все зависит именно от вас. Жду от вас ваших комментариев по этому поводу. Очень интересно. И второй момент, тоже не менее важный. Дело в том, что вас становится уже больше, все больше и больше, цифра уже близится к 2000, что мне безумно очень приятно, и очень меня это радует история. И хотелось бы немножко предложить вам такой формат, другой видео. В чем это будет заключаться? Если у вас имеются ко мне какие-то вопросы, то вы можете написать их в комментариях,
и я в отдельном видео постараюсь на все эти вопросы ответить. Это могут быть вопросы, связанные с каналом, если вы хотели бы открыть канал, или у вас новый канал, и, быть может, какие-то есть ко мне вопросы, хотя, конечно, у меня канал такой не сильно развитый, понятно, что он совсем свеженький такой, но если есть какие-то вопросы, то я с удовольствием отвечу. По поводу маникюра, быть может быть, вопросы, а может быть и личные, почему нет. Если такие вопросы ко мне имеются, то пишите в комментариях и перед вопросом напишите слово «для видео» или что-то подобное, чтобы я понимала, что вы не ждете от меня сейчас ответа, а мне нужно ответить это в отдельном видео. И в этом видео я, наверное, сделаю какую-то заставку из фотографий, презентацию. И под эту презентацию запишу ответы на вопросы. Вот, если такой формат видео вам интересен, если вы хотели бы видеть это на канале, пишите в комментариях тогда свои вопросы, и для меня будет это понятно. Если соберется много вопросов, то такому видео быть. Если нет, ну тогда значит нет, будем продолжать в старом формате, собственно, ничего страшного в этом нет. Ну поговорили, хватит. Я жду ваших комментариев под видео и вашего мнения по поводу того, что я вам сказала. А сейчас пробуем вот эту вот кошку. Сначала, конечно же, посмотрим, что там по плотности, потому что вот эта кошечка была совсем прозрачная, она больше как топ. Сейчас посмотрим, что с этой. Давайте сначала на нее посмотрим поближе. Но цвет, кстати, мне нравится больше, чем у этой. Они похожи. Но вот эта кошка больше блестит, на мой взгляд. Также она густая. Видите, густая, не капает, ничего, стоит там, где и нужно. Давайте посмотрим плотность. Она немножко поплотнее, чем кошка от ткани, но такая же прозрачная, поэтому дальше я даже не вижу смысла продолжать этот тест. Такая же прозрачная, и наносить ее отдельно не вижу никакого смысла. Так, тогда будем выкрашивать на черный. Попробую двумя магнитами, вот таким маленьким и вот этим, который мне полюбился всей душой. Давайте смотреть. Ну прям похоже. Вот так цвета очень похожи. Снизу Born Pretty, а сверху Kanye. Очень похоже. Давайте сделаем полосочку маленьким магнитом. Хорошая, красивая полоска, фиолетовая. Так, а если сделать большую полоску, беру Kanye. Так, давайте сравним полосочки. Ну, похоже. Очень похоже. Но вот этот более такой красивый вот здесь. Здесь вот этот шиммер, который остается вокруг полоски, он такой не очень значительный, а вот здесь очень красиво остается. Это Kanye, а это Born Pretty. В принципе, какой-то особой разницы я вот кроме вот этих блесток не вижу. Но на Born Pretty действительно блестит лучше вокруг самой полоски. И она дает больше хамелеона. То есть, если вот здесь хамелеон не очень заметен, по крайней мере, на типсе, ну, даже вот на ноготке, его так сложно поймать, то вот здесь хамелеон очень сильно выражен.
из фиолетового в такой голубоватый, что ли. Он прям очень играет хорошо. Смотрите, какая красота. Пока эти частички не разбежались, посушу в лампе. Так, 2 лампы есть, 2 источника света. Давайте пытаться ловить наши блики. Вот здесь Кани, вот здесь Born Pretty. И у них очень под таким светом похожие блики. Вот видите, второй слабенький. И вот видите, сверху тоже они хамелеоны. Ну, конечно, на камеру очень трудно поймать. Глазом мне гораздо виднее. Вот, попался. И что хочу сказать. Видите, вторая полоска более выражена у Born Pretty. И это даже на камеру видно. Так, пойдемте посмотрим под обычным освещением. Сейчас я была под обычным освещением, под светодиодными лампами, и что хочу сказать, они очень похожи. Я вот так ходила, смотрела, и блики фактически одинаковые. То есть из одного цвета в другой вот прям идентичные цвета. Чуть-чуть по выраженней блик вот здесь, конечно, на Born Pretty. Но по-хорошие. Как-то вот так особо придраться не к чему. Вот сейчас, видите, и то отдает фиолетовым. Вам голубым надели фиолетовым. Вот, хамелеон, наверное, поярче все-таки на Born Pretty. Сама полоска поярче на Born Pretty. Но эти хорошие. Конечно, нужно нанести на ногти и смотреть на ногтях. Потому что лучше всего вот эти блики, полоски ловятся именно на собственных ногтях. А так, нормальные. И те кошки мне очень понравились. Так что какую выбирать, решать только вам. По номерам это у меня А13. А вот это... И та кошка хорошая. Здесь побольше наполнения. Такие же они обе прозрачные, липкости. А, кстати, вот у Born Pretty есть липкость. У Кани липкости почти не было. Так что смотрите, решайте, что понравится вам больше. И та хорошая. И блики одинаковые, хотя, по идее, должны быть разные. Но они одинаковые. Мне еще должна прийти от Кани еще одна кошка. И если там тоже будут такие же блики одинаковые, то, не знаю, смысл есть покупать разные, нет? Хотя они очень похожи. Так, а нам осталось немножко помучить штамп, который пришел мне бесплатно. Особо долго не буду. Возьму вот такую пластинку. Если он рабочий, то это будет сразу понятно, а если нет, то это также будет сразу понятно. Беру лак вот этот. Это Лула. Скребок пришел вместе со штампом, им и будем пробовать, недолго думая. Работает. Метиться им удобно. Видимость хорошая. И рисунок есть. Лула, конечно, он черный, не очень сильно пигментированный. Но рисунок есть. Давайте еще один рисунок с этой пластины возьмем.
белым от Born Pretty. Так, рисунок снова имеется. Низ я скосила, но клеточка чудесная. Продолжаем мы вот на этой пластине вот таким лаком для стемпинга. Кстати, скребок хороший, мне понравился. Есть. Ну вот я сказала, что метиться удобно, а на самом деле не очень удобно. Так он немножко искажает. Слишком большое пространство. Но линии четкие. Сам рисунок не исказился. И это чудесно. Пробуем дальше. Следующая пластина такая мной любимая. Вот эти снежинки. И давайте снова белым от Born Pretty. К штампу претензий нет. Если бы мне был нужен такой, то он бы был очень хороший. Но так как мне нужен был другой, то сами понимаете. Так, ну еще одно у меня осталось место пустое. Сейчас что-нибудь сюда тоже отпечатаем. И все, потому что понятно, что штамп хороший. Единственное, давайте, знаете, как сделаем? Я просто попробую вот этот лак обычный, не для стемпинга. И возьмет ли его наш штампик. На типсе я отпечатывать не буду, потому что, конечно, все это не очень пигментировано и выглядеть будет некрасиво. Ну, скребок плохо убрал, но штампик взял обычный лак с пластины без проблем. Чудесно! А давайте попробуем вот на этот такой яркий цвет отпечатать вот этот голубой. Будет его видно? Нет, просто интересно. И возьмем вот эту пластину. Она мне, честно говоря, не очень нравится, но возьмем ее. Нет, хорошо печатает. И голубой шикарно виден. В отличие от розового, от Born Pretty, вот этот голубой очень хороший. Ну что я могу сказать? Штамп бесплатный, чудесный, хорошо печатает. Мне, правда, такой не нужен, но он все равно хороший. Кошки обе хорошие, они очень похожи, и смысл покупать и ту не вижу. Какая-то одна вполне будет хороша. Еще придет одна кошка, обязательно ее протестирую, сравню с этими. А пока что вот так. И не забывайте, конечно, отвечать на мои вопросы, которые я вам задала в самом начале видео. Очень будет интересно узнать ваше мнение по этому поводу. А у меня на этом сегодня все. Огромное спасибо за внимание и всем пока-пока. До скорых встреч!